Снег за окном, как тополиный пух, кружится, хотя давно весна в календаре. Сегодня мне от смутных дум не спится, а ночь давно уж дремлет во дворе. Неведомый, чарующий, зовущий, мир неба звездного к себе манит. И чувствую восторг внутри растущий, и дух свободы от небес летит. Веками небо покоряло души, мечтателей притягивало взоры, и людям вечно было мало суши, тянуло их в небесные просторы. И вот свершилось! В солнечном апреле взорвался вестью потрясенный мир. Простой российский парень в самом деле шар облетел и космос покорил. Впервые принимала комплименты красавица земля из-под небес. Военный летчик скуп на сантименты, но пел в ракете от увиденных чудес. Земля, как хрупкий голубой топаз, в накидке белоснежной облаков, дразнила нежностью зеленых глаз и спрашивала, кто смельчак таков. Гагарин Юрий из смоленского села, улыбкой покоривший целый мир. Прославил он себя на все века, дорогу в космос человечеству открыл. Мы, ребятишки, радость не скрывали, в восторге малевали на заборах «Ура Гагарину!» И песни сочиняли, и пели их на пионерских сборах. К чему я это вспомнила сейчас, сквозь снег летящий, глядя в неизвестность? Не знаю, но так хочется подчас проверить прошлое на честность. А может, потому что вновь апрель неясным зовом будоражит душу? Ведь скоро снова зазвенит капель, польется солнце, дождь с небес на сушу. И где-то вновь, в смоленском ли селе, в Сибири или другом конце России, опять появится Гагарин на земле, чтоб родину прославить в целом мире. Над синей волной белокрылая чайка свободно и гордо парит, а в космосе русская девушка, чайка, на равных с землей говорит. И мир потрясенный следит за полетом, земные оставив дела. На всех языках той, что стала пилотом, от сердца желают добра. Летит комсомолка, сегодня богиня, с хрупкой и нежной душой. В красивых глазах свет глубокий и синий, характер стальной, волевой. Когда-то на фабрику утром бежала, а вечером в аэроклуб. Упорно о небе высоком мечтала, на удивление подруг. Воздастся по вере, все знают об этом, но к цели так тяжки пути. Лишь сильные духом, минуя наветы, к победе сумеют прийти. Русскую речь мир из космоса слышит, звенит она гордо паря, и мир, замерев от восторга, чуть дышит. Я, чайка, как слышишь, земля?